Мама, сюда-ка. Мама, пойди. Да, мама! Саша, подожди минутку, я... Что? Смотри, что? Лена или Саша? Вот, подожди. Ну, тебя как зовут? Саша. Вседозволеності Сашка за комп'ютером покладено край. Для хлопця це виявилося повною несподіванкою. Закрій! Тише. Закрій! Що? Чому є такий дурацький інтернет? Із імбірного ноль. Тебе є садик. І все. Ті, садик тебе інтересує, скажи, будь ласка. Google есть. И зачем надо было так делать? Чтоб ты научился контролировать себя, а не компьютер контролировал тебя. Вот зачем. Я буду его стрелять.